Сполучені Штати Америки передають Україні снаряди зі звільненим ураном та називають успіхи українського контрнаступу, що відбувається на фронті, та як ці снаряди повпливають на поле бою. Про це і не тільки говоримо із військовим експертом, полковником запасу збройних сил України Романом Світаном. Пане Романе, слава Україні! Дякую, що знайшли можливість доєднатися до ефіру Львів медіа. Бажаю здоров'я героям слава. Давайте е, обговоримо таку новину, що США планують передати снаряди, е, снаряди із зміненим ураном. Про це повідомляє політико. Що це означає? Поясніть, будь ласка, що це за такі снаряди? Ну, снаряди у нас вже є. Нам імпері... нас нам їх передала разом з челенджерами. з снаряди. Это такой дротик, можно сказать, дротик, то есть оперенный дротик, который для того, чтобы выстрелиться, чтобы он был выстрелен из ствола танка, укрывается в такой кожух, типа снаряда, но ну, а после того, как он выстреливается, кожа раскрывается и летит вот этот дротик с кинетической энергией выстрела с оперением попадает в танка, так как дротик из обедненного урана, у него больше двух с половиной раз плотность выше, чем у стали. Значит, всю кинетическую энергию выстрела он передает броне танка, ну а дальше уже... Сам по себе объединенный уран является пирофором так называемым, то есть генетическая энергия переходит в тепловую, он проламывает броню танка, а внутри э, сам себя поджигает. Но пирофором там э, температура больше 600 градусов и он загорается, и потому внутри танка образуется такое го горящее облако, которое все там выжигает в конце концов и э, детонирует, э, выжигает э, э, естественно живую силу противника, который есть танки, ну и детонация снаряда. То есть вот, вот такое страшное для Россия оружие нам, нам уже передали. Просто оно еще не совсем применяется. Почему? Потому что выйти на контакт, танковые бои, так называемые, мы пока еще не выходили. То есть после того, как прорвем линию обороны, когда пойдем уже в прорыв, когда будут танковые столкновения, то есть прямой контакт танка с танками противника или боевыми машинами пехоты с броней противника. Вот тогда они себя покажут. И такого рода снаряды, они, против них нет практически защиты. Дело в том, что, извините, дело в том, что точность выстрела у танка европейских и американских танков очень большая попадает практически один, один, выстрел, один танк уничтожается, а активная броня, которая, которой усеяны российские танки, она не срабатывает на кинетический удар. То есть там на взрыв, противовзрывом срабатывает, на удар нет. Поэтому можно сказать, что один выстрел, а одно попадание. То есть, если я правильно понимаю, то та, э, наши союзники готовят наши силы обороны до танковых боев, так? До прорыва уже и не просто укреп района противника, а и до боев, контактных боев с техникой противника. Пока таких боев практически не происходило, потому что линия обороны она подразумевает том, что есть определенная линия обеспечения, это минные поля, там какие-то фортификационные сооружения, артиллерийское какой-то контакт, но нет контакта танка с танком. А естественно после прорыва мы будем выходить на прямые бои. А у россиян есть такие снаряды с ураном? У них есть такого уровня снаряды. боксы так называемые, это подкалиберный снаряд. Почему подкалиберный? То есть калибр самого дротика этого, он меньше калибра ствола. Ну, за счет только этого кожуха он в ствол попадает и, естественно, кинетическую энергию принимает. Вопрос в точности работы этими снарядами. Понимаю, что точности практически нет. А снаряд, если он, допустим, дротик не попадает в танк, даже или как-то идет по касательной, то он не причинит вреда. Он просто уходит от, от его отбрасывает броня танка. Потому Россия не сильно их применяют. То есть им намного проще применять простые танковые э, снаряды 105-120 мм, то есть, в зависимости от э, калибра э, ствола танка, для того, чтобы попал хотя бы э, как-то наносить какой-то вред. Потому что здесь вот именно из этого есть, но не их не применяют, за точности, из-за точности выполнения стрельбы. А блінкін заявив про те, що Вашингтон бачить прогрес українського контрнаступу. Цитую, ми хочемо подбати про те, щоб в Україні було те, що їй необхідно, не лише для успішного контрнаступу, але й у довгостроковій перспективі, щоб вона мала хороші важелі стримування сильні оборонні спроможності, щоб агресія не повторилася. Я у вас запитаю, як ви бачите прогрес українського контрнаступу і оцінюєте заяву пана Блінкіна. Ну, Блинкин говорит о том, что выделяется определенное финансирование, вот э, там десятки миллиардов долларов, которые есть разложить их. К нам они не доходят сейчас. В основном э, все эти э, десятки миллиардов до сотни миллиардов долларов, они э, мы получили в чистом виде военной продукции, может быть, по миллиарду в месяц, не больше, там 17-20 миллиардов за все это время. Остальные деньги ушли в долгосрочные программы производства некоторых видов военной продукции. То есть это такие, они заканчиваются и в 2024, и в 2025 годах. Вот ракеты Амрам, которые недавно было заявлено, что нам их запустили, вернее, профинансировали производство. Мы их получим, последние партии, только в следующем году, через год, не раньше. И таких, очень много такого финансирования, потому нам об этом и говорит, о том, что ну, не углубляясь в, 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 во время поставок, он в общем говорит о том, что идет финансирование, большое финансирование, но таких долг и в том числе долгосрочных программ. А Поэтому с этой точки зрения, ну, конечно, спасибо большое, что нас так видят и нас поддерживают, по крайней мере. Но хотелось бы, если честно, то сейчас, знаете, а лучше вчера. А вот так как вчера у нас уже не получится, потому приходится действовать так, как сейчас. А вот сейчас нам не хватает некоторых видов вооружений, причем основных, это понятно, самолеты, это дальние ракеты, те же атакамсы или крылатые ракеты типа Таурусов. Но нам сейчас не хватает некоторых вещей, которые могли бы без проблем поставить наши партнеры, но вот почему-то не принято политическое решение. Это и те же ракеты М-26, кассетные, Кассетники очень хорошо себя показали, снаряды к, к нашим сау пушкам, а вот, вот такие же ракеты есть, их очень много, десятки тысяч таких ракет для Хаймерсов. У нас Хаймерсов полусотни штук, до полусотни штук есть. А РСЗО они не используют, а хотя это реальная РСЗОшная машина, то есть это для как раз тела такого рода снарядов. И вот есть такие моменты, которые ну хотелось бы их получить вот, э, в ближайшее время. И тогда оно бы все пошло бы намного веселее, потому что те же ракеты М-26, они работают на 30-45 километров, кассетные боеприпасы, один зал накрывает 25 тысяч квадратных метров сразу, одномоментно. И вот такие вещи есть, и они могли бы э, нам помочь, особенно вот уже на завершающем этапе этого летнего, летней кампании. У нас осталось где-то полтора-два месяца до осенних дождей и сейчас бы это как раз бы была в помощь да мы прошли мы прошли по некоторым направлениям вот как тарнавский говорил до 60 процентов тех усилий которые россияне вложили в линию обороны мы ее уже прошли в районе того же работе на вербового но вот на последних этапах осталось там два по 20 называется две линии обороны которые надо пройти но на последних этапах лучше бы усилиться, ускориться по крайней мере. В этом нам могли б допомогти наші партнери. Хотілося б іменно них услышать, про такою поки Січа. Якщо про допомогу. Я тут недавно в соціальних мережах моніторила, що люди пишуть, так і там задалися люди запитанням: а де ж лендліз? А й справді, понад рік тому, ми пам'ятаємо, коли підписував президент Байден лендліз, то була така ніби панацея: ніби от-от і завершиться війна. Ленд-ліз працює. Нет, и не запустился. Подали Лендри в свое время республиканцы для того, чтобы перехватить политические дивиденды в демократы. Байден его подписал на себя, взял и остановил полностью поток. Он даже не начинался. То есть ленд -лиз на бумаге есть, но ни одного доллара, ни одного патрона по ленд мы не получили. Он заканчивается в конце этого месяца. То есть сентябрь месяц, последний месяц работы этого закона, который подписал Байден в прошлом году. И вот одна из задач нашей дипломатии сейчас – это продлить ленд и хоть что-то по нему получить. По ленд мы можем несколько десятков миллиардов долларов по ленд получить, причем это мимо тех финансовых потоков, которые сейчас мы по трем программам получаем, которые есть в видении президента Соединенных Штатов. То есть это добавочные материалы, причем сразу – в прямом виде это, это военная продукция. Это могут, может, быть самолеты, это могут быть те же ракеты, те же атакамсы, это большие деньги. вот как раз самолеты, если бы американские нам передавались, то лучше бы их было получать по ленд-визу. Сотня самолетов, пусть около 5 миллиардов долларов, вот уже можно было бы запустить с этого с полуоборота практически. Поэтому у нас несколько недель продлит ленд-лиз, есть такая возможность, опять же, все вопросы к нашим дипломатам и к тому корпусу, который занимается, это сейчас наш дипломатический корпус, который занимается в Америке этим вопросом. Ну, очевидно, що був ленд-ліз, просування на півдні було б в нас значно ефективніше і швидше. Це очевидно, це навіть що називається до ворожки не ходи. Але як зараз ви характеризуєте які наші успіхи на півдні? Тому що є повідомлення про те, що ми вже наближаємося і до другої лінії оборони, і прийшли зуби дракона місцями. Що ви можете сказати? Це і є стара лінія оборони, ті ж зуби дракона. то тобто, є тому, що лінія оборони це не… толщина в кварке прочерченная на карте нет это определенный набор инженерно фортификационных сооружений которые набираются которые проводятся при выполнении линии обороны вот мы ее уже вторую линию мы уже ее скрываем и зуб, зубы дракона в том числе уже подошли и к рвам и идем вдоль них вот, движение допустим от работы на на восток не на юг в сторону Токмака, не на, на Новопрокоповку, а на восток, на Вербовое, это как раз вот движение вдоль линии обороны. Уже мы, мы ее, можно сказать, вдоль нее идем, скрываем вторую линию. Потому, я думаю, в ближайшее время мы уже будем двигаться южнее, то есть между Новопрокоповкой и Вербовым, южнее в сторону железной дороги, которая питает Токмак, с Черниговки на Токмак идет. Волновака, Черниговка, Токмак, вот это Железная дорога – это одна из таких основных магистралей, я думаю, движение туда. Но к ней вот как раз вторая и третья линия, обороны. Она меньше, там меньше э, вложено туда, она не такая сплошная, как первая в районе на которая была. И там меньше мин, есть минные карты, карты минных полей, но там есть проходы, то есть можно двигаться маневрируя войсками, и в принципе это, это, сейчас и будет делаться. Эта скорость, конечно, увеличится. Но еще раз повторюсь, если бы были в достаточном количестве М-26, эти же э, кассетные боеприпасы, ракеты э, Хаймерсов, это было бы намного веселее, по крайней мере. Ще в листопаді минулого року США допускали, що Путін застосує хімічну зброю після нових поразок в Україні, і от ми маємо повідомлення, що на куп'янському напрямку ворог обстріляв наших військових отруйним газом. Тому я питаюся у вас зараз Путіна поразка, чи чому до чого був цей отруйний газ на куп'янському напрямку? Дело в том, что россияне используют боевые гранаты типа К51. Вот есть такая граната для разгона от манифестации каких-то гражданских. Но есть боевая граната для работы по противнику. Вот россияне ее с 2014 года используют, и это постоянно происходит. То есть они там, где это нужно, не боясь, если есть такая возможность у них до дальнего действия, то они однозначно ее используют, и в принципе это постоянно происходит. Здесь нет привязки к какому-то проигрышу или еще какой-то беде. Это больше вопрос самому использованию. Вот почему они подкалиберные снаряды не используют с наконечники. У них, так, правда, не урановые, там они в основном чуть другое, но тем не менее такого же уровня. А потому что опасно или, по крайней мере, бесперспективно их использовать. Это вот использование химических оружия, оно опасно для россиян, так как у нас практически везде плотный контакт. И то облако, которое поднимается или, допустим, расползается, оно же и по россиянам в том числе может ударить, и они иногда просто побаиваются их использовать на, на коротком расстоянии, а на более длительное расстояние они просто не нужны. Ну, смысла нет никакого, потому что вся задача разового такого применения э, такого рода оружия это вот э, контактный бой контактный бой для того чтобы выкурить противника из укреп района а потому и использование оно, оно постоянно идет но оно не массовое А от ми вже згадали з вами про Куп'янський напрямок, командувач сухопутних військ Збройних сил України, генерал-полковник Сирський, заявив про те, що росіяни на цьому напрямку готуються до реваншу. Як ви вважаєте, в них є потенціал до цього реваншу, і чому їм так важливо саме цей напрямок? Ну, слово "реванш" — это восстановление ранее, ранее потерянного, то есть где-то они видят выйти, вернуться обратно хотя бы на Оскол и на Северский Донец. Им удобнее потом переходить в оборонительную позицию как, как раз по водным преградам, а для того, чтобы вдоль водной преграды выстроиться, вот как они сейчас на левом берегу Днепра, им это понравилось. То есть, левый берег Днепра сам по себе река она является хорошим э, фронтальным разделителем таким. Вот им, э, им важно выйти на оскол, на Северский Донец, там оскол э, впадает в Северский Донец в районе того же Лимана. Поэтому ну, у них задача стоя, стоит сейчас попытаться, по крайней мере, выдавить наши войска из этого треугольника Купенск-Лиман-Кременная и остановиться, то есть занять лучшие для обороны позиции, по крайней мере, на зимнее время. Уже можно было часть войска, так сказать, забрать оттуда и перебросить на Запорожское или Херсонское направление. И вот именно для этой задачи сейчас собираются российские войска, идет некоторое переформа переформатирование войск части 41-й, Армии оттуда выводятся как раз на запорожское направление, на их место заходят пока еще сырые части 25-й общевосковой армии российской. Очень плохая координация, потому я большой проблемы не вижу. Да, количество войск увеличится, количество даже техники увеличится, но координация войск очень плохая. Они будут, если как-то атаковать, то вводить поочередно вводить подразделения в бой, а там не так много танкопастых направлений, не так много общих направлений, где можно развернуться. Там ширина фронта максимум, где можно двигаться, это километров 10, не больше. Зажат фронт между тремя реками, Оскол, Жеребец, Красная река. Все это, все три реки параллельно идут друг к другу. Отпадают Северский Донец, Севера на юг. И вот это поймистое поймистая почва между речи, это оно усложняет любые широкомасштабные операции. А в режиме малых операций, то есть мы их ловим, мы их ловим в огненные мешки, там есть карты минирования, там есть у нас стационарные объекты для обороны. То есть этот весь процесс дышит, естественно, занимаются генералы, тот же Сырский, на этом направлении. А он, он в прошлом году и, в принципе, выводил на это направление, закапывались они там, видя определенные преимущества этой поверхности, то есть использования. Потому я думаю, да, будут тяжелые бои, будут россияне пытаться двигаться, но времени у них до осенних дождей, так как только начнутся дожди осенью, там почва становится сразу непригодной для передвижения. Потому вот осталось у них там осень месяц-полтора максимум, я думаю, мы это время удержим э, линию фронта. то есть мы можем говорить про то, что на Сходе нас ждут успешные новости? А на, востоке, на Востоке мы удержим. Нет, мы дело в том, что мы э, наступать на Востоке мы не будем. А мы удержим россиян. Мы удержим россиян, э, связав, связав их э, боями. Причем они уже связаны, там около 100 тысяч человек на в Луганском направлении связано, в районе Бахмута 1050 связано. Вот получается около 150 тысяч человек связано боями на Донецко-Луганском направлении. Это примерно треть всех, даже может, даже, ну, может быть меньше половины, чуть меньше половины всех выпуск российских, которые есть. Вот эта задача и у нас стоит, то есть связать их войска малыми силами, используя используя препятствия именно географические. Я ще хотіла з вами повернутися до півдня, зокрема до цієї незаконної споруди, яка стоїть в Чорному морі до Кримського моста. Ви вже, мабуть, бачили фотографію, що він відновлений цей проліт, але є і повідомлення про те, що з Токмака окупанти вивозять підприємства, грабують. Тобто таке враження, що вони по цьому мосту готуються відступати. Не знати, коли це буде, але питання: як можливо цей міст знищити так, щоб його вже не відбудували? І коли окупанти грабують і збираються свої речі на Росію, це вже свідчення. того, что вы не верно? А ну мост сам по себе для того, чтобы полностью вывести из строя, это надо очень много либо авиации, бомбардировщиков. Либо э, причем ни, одни, ни один самолет выйдет полка бомбардировочного с полной разгрузкой. над мостом, чтобы полностью вывести из строя. То есть по практически это нереально. Мы его разберем тогда, когда освободим Крым и свои 12 километров нашей экономической, 12 не, нашей, ну, километров нашей экономической зоны мы освободим от этого моста. Дальше уже россияне сами его будут разбирать. А вот вывести его из строя возможно. Мы видели, как она выводится в прошлом году подрывом. Эта машина была подорвана в этом году бэками без экипажными Ну и, скорее всего, теми ракетами, которые сейчас становятся на наш, у нас на боевое дежурство, типа Нептуна у совершенствованной дальности где-то 300-400 километров, там боевая часть уже побольше, то есть для того, чтобы вывести из строя мост, уничтожить не получится ракетами, вывести из строя надо серьезные боевые части, хотя бы до, до полутоны или несколько ракет сразу, допустим, для того, чтобы они заходили, выполняли удар по железнодорожному полотну, по автомобильному полотну, но я думаю, в ближайшее время это будет, выведем его из строя, для того, чтобы они его не использовали, а то, что россияне уходят из Токмака, из-за того, что мы сейчас расширяем плацдарм. Есть некоторые периоды в действиях вооруженных сил, они легко просчитываются, так как это как ноты в мелодии, одна за другой идет. И здесь та же самая картина. Понимая, что мы начали расширять плацдарм между Работиной и Вербовым, понимая, что мы туда можем уже еще через несколько километров расширения туда можем подтянуть тяжелую артиллерию, которая будет доставать до Такмака. Россияне будут уходить из Такмака, понимаю. И как раз вот уходить из-под ударов э, армейской артиллерии, она для э, войск, которые у которых плотность очень большая, в Такмаке большая плотность войск, э, оно, это опасная работа армейской арты, потому что то, что мы видим, как раз это подготовка к выходу, к жесту доброй воли, как они любят это говорить. Або как они уже назвалась втрата работы, но тактическое отступление. Ну или да, отрицательное наступление, у них бывают такие вещи, тактическое отступление, это, тем не менее. Но в работе на им там э, однозначно нельзя было находиться, так как мы его полуокружили с востока, э, двинулись дальше, оставили в работе на практически вся в тылу, потому для россиян это было как минимум оперативное окружение, потому что с точки зрения военной неправильно сделали то, что ушли с работы. Но просто долго об этом они боялись сказать, ну, когда уже видно, что войска идут. На несколько кілометрів южніше, ну зрозуміло, що в роботі на роботі там уже росіян немає. пане Романе, дякую вам за розмову. Нагадаю, з нами був Роман Світан, військовий експерт, ліочний інструктор, полковник запасу збройних сил України. Пане Романе, дякую і побачимося в ефірі. До свидання.